Руль стал тяжелым или завыл? Не жди поломки насоса ГУРа. Сейчас покажу, как понять, что система на грани гибели. Жидкость ГУР – это рабочее тело. Грязное масло со стружкой быстро убивает насос и рейку изнутри. Капни маслом на белую салфетку. Если оно черное или пахнет гарью, меняй немедленно. Проверяй уровень на горячую. А если в бачке пена, в систему сосед воздух. Это смерть для насоса. Она не вечна, меняй раз в 3 года. И не лей, что попало, иначе сальники просто потекут. Проверь цвет, ищи подтеки на рейке и натяжку ремня. Доливай только то, что указано на крышке. Новое масло стоит копейки, а рейка – ползарплаты. Следи за чистотой в бачке. Мужики, до цели в 551-м подписчик всего 10 человек. Подпишись, поддержи Автодока.